அலை பாயுதே கண்ணாய மனமிகும் புண்ணானந்த மோகன வேணுகானவை பாயுதே கண்ணாய மனமிகும் புண்ணானந்த மோகன வேணுகானவை Маленький частный с одного берега на другой везет рабочий класс на работу. Постирала, помыла посуду, искупалась, все сразу и дальше стирает. Класс. കർഗവൻ തപസുചേതേറ്റം വർഗാദിത്യുത്തമപുരുഷാനുഗ്രഹത്തെ സിദ്ധിച്ചുടൽ. Что не будет дает, берет в Индия с правой рукой. Это очень важно. Мы сейчас, да. У нас это считает правая рука хорошо. Желание загадать? Да. Вот за порог вот этого храма нас спустили, мы помолились, но снимать там было нельзя, к сожалению. Om Shanti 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 Om Tasya Sri Narayana Gurvatanastu. ये कहानी है नहीं, दो लफ्जों में ये बयां ना हो पाए. तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल, दो लफ्जों में ये बयां ना हो पाए. एक दूजे से हुए जुदा जब एक दूजे के लिए बने. तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल, दो लफ्जों में ये बयां ना हो पाए. And this is the alloy which we use for the mirror. It's a combination of tin and copper. Вот это मिलों दूर होगा साया, क्यों खुदा तूने मुझे ऐसा ख्वाब दिखाया जब हकीकत में उसे तोड़ना था. Потом шлифуют его, это зеркало, долго. А вы должны
А этот уже делает чеку, чтобы было все красиво. Вставляет, лишнее обрезает, приклеивает. И вон потом будет красота. Святой Фома. Я вам скажу, не верующий Фома. Он здесь в Индии начал 7 церковь. Верит, это один из этого. Один из этого 7, который мы сейчас видим. Вот это стиль. Это португальский стиль. Это во время португальцев в 16 веке построен. Это поздравление. लम्हा लम्हा तड़पाए ये तड़प के रही है मिट जाए फासले ये तेरे मेरे दरमियान जो है सारे तेरा मेरा जन्मों का नाता है यूं ही नहीं दिल लुभाता है रिश्ते ये रब ही बनाता है करके बहाने मिलाता है मेरी यादों में तुम मेरी बातों में तुम मेरी सांसों में तुम मेरी राहों में तुम बोले मेरी धड़कन धीरे धीरे बोले मेरी धड़कन धीरे धीरे ओ बोले मेरी धड़कन धीरे धीरे बोले मेरी धड़कन धीरे धीरे तेरी ये बिंदिया दिल ले गई सर की जो सर से वो धीरे धीरे Наш теплоход снаружи на Новый год. Вот так вот смотрится. Весь сияет, все украшено. Экипаж постарался угостить, украсить, накормить и напоить. तेरी चुनरिया दिल ले गई Коля, хлопай! तेरी ये बिंदिया दिल ले गई На таком большом судне плывем прямо по маленькому канальчику. Рис собирают. За ветками плохо видно, но вон они находятся. Red label называется. У вас может быть такой... Не, ну это написано красный чай. Сухой имбирь, корица,
cardamom и свежий имбирь. Вот сейчас Сухой имбирь насыпали, подожгли его, насыпали сухого имбиря. здесь 5 минут молоко. кипит, добавляют молока. По-разному, но есть люди больше молоко используют, но есть пополам. Все закипело. И уже вот-вот будет готово. В этой 5 литров. Рабочее место капитана. Вот это наша первая каюта. Ну вот все, весь теплоходик наш. Каждая поездка молитва обязательно, чтобы было и повезло. देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार अब जाके आया मेरे Вот это кобры стоят все. И здесь так Вот верит, они маленькие, большие, так верит. разные. कब से था मैं बेकरार, अब जाके आया मेरे बेचैन दिल को अब जाके आया मेरे बेचैन दिल को करार Два мужчины сидят. पलके झुकाऊं तुझे दिल में बसाऊं अब दिल तेरे में तो कहीं चैन न पाऊं पलके झुकाऊं तुझे दिल में बसाऊं अब दिल तेरे में तो कहीं चैन न पाऊं तू मेरा जिगर है, तू मेरी नजर है, तू मेरी आरज़ू, तू मेरा हमसफर है। देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार अब जाके आया मेरे बेचैन दिल को करार
свадьбу толпой целой. Ожидается веселье. Заходим просто в магазин. Чего здесь только нет. Всего полно. अभयप्रदा मणिगणै नानाविधैर्भूषिता पार्श्वे शक्तिभिः भक्ताभीष्ट फलप्रदा पंकज शंख पद्मनिधिर्युक्ता Это шеф-повар. Коля, давай руками. Не, руками это мы не будем. Это мы не способны. Мы не умеем. अभयप्रदा
Пока-пока. Пока. Да мужик полез алкоголь добывать. Видишь, захочешь выпить, не туда залезешь. А высоко, охренеть. Вон он с надрезов собирает уже сок, переливает их на поясе флягу. Делает новые надрезы и собирает сок. Все собрал. Теперь можно спускаться. Двигаемся в сторону пляжа, чтобы не застряло в деревьях. Иначе все застрянет там и все сгорит. Не хочет взлетать. Ура! Шампанское прямо на пляже. Ура! Мы отмечали Рождество. Ура, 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 с нами Бог. Так, волна каждый день. То чуть больше, то чуть меньше. Провожают солнышко, много-много людей. А вот там вообще толпы целые. Ой, высыпали все на берег, провожают.